Крым – это целый мир в миниатюре. Он настолько многолик, что поездки в разные его концы похожи на путешествия по разным континентам. Я беру свою фотокамеру и отправляюсь в долгие прогулки по полуострову для того, чтобы самому увидеть все его исторические памятники и запечатлеть их поразительное многообразие. Этими впечатлениями хочется поделиться с каждым. Поэтому в эфире телеканала АТР приглашаю вас на прогулки по Крыму. Прогулки по Крыму с Алексеем Гайворонским. Давайте вместе откроем эту землю. Мы продолжаем нашу прогулку по столице первых крымских ханов Девлет-Сарай, что располагалось в селении Салачик, нынешнем восточном квартале Бахчисарая. Наша цель – отыскать 5 столичных построек, возведенных здесь ханом Менгли-Гираем на рубеже 15 и 16 столетий. В прошлой передаче мы уже осмотрели 3 из них. Это были руины ханской мечети, фундаменты городских бань и учебное заведение Занжирлы медресе. А сегодня настала очередь 4-го памятника – мавзолея первых крымских ханов. Во всех средневековых столицах кладбища правителей были окружены особым почетом. Не был здесь исключением, конечно, и Крым. И когда Менгли-Гирай взялся за обустройство новой столицы, он возвел в ней, помимо прочих построек, также и ханский мавзолей. Здание ханской гробницы состоит из 2 частей – надземной и подземной. В ней и расположена погребальная камера или склеп, в котором и находились ханские захоронения. Архитектурные исследования показали, что этот склеп был сооружен ранее, чем надземная часть. И к моменту строительства Менгли-Гираем Девлет-Сарая в нем уже почти 40 лет, как покоился прах основателя крымского ханства Хаджи-Гирая. Менгли-Гирай же лишь перестроил и обновил наземную часть здания, придав ей роскошный и величественный вид. Он сделал это не только ради умерших предков, но и ради будущих потомков. Ведь для любого монарха, будь то хан, султан или король, очень важно иметь за своей спиной длинную родословную предшественников. Она показывает, что ныне царствующий правитель – это не случайный гость на троне государства, а продолжатель некой великой династии. И зримым доказательством этого и являются могилы предшественников. Данную роль и выполняла основательно перестроенная Менгли-Гираем старая ханская гробница. Мавзолей украшен богато, как никакое другое здание в Салачике. Он поражает разнообразием орнаментов в старинном сельджукском стиле.
Это и так называемая сельджукская цепь на фризах, и геометрический орнамент на пилястрах по углам здания. А самые изысканные узоры можно увидеть внутри портика, у входа, покрытого изнутри тончайшую резьбою по камню. Внутренние стены и михрабные ниши украшены резным рельефом из цветов и листьев, а потолок портика выполнен в виде сложного сталактитового свода. Над нишами помещены каллиграфические надписи с именем Аллаха, а вход в здание обрамлен крупными строками надписи. Это цитата из Корана. А в центре всего этого великолепия расположена каменная доска с высеченной на ней торжественной надписью. Эту священную, покойную и красивую гробницу приказал соорудить великий хан, знаменитый Хакан, хан, сын хана, Мингли-Герай-хан, сын Хаджи-Герай-хана, в благословенный месяц Шевваль 907 года. В прошлой серии мы уже обращали внимание на подобную же доску над входом в Зенджирлы-медресе. На ней за год до создания доски на мавзолее тоже было начертано имя Мингли-Герая. Однако там хан именуется гораздо короче, лишь Мингли-Герай-хан, сын Хаджи-Герай-хана. В надписи на медресе нет титулов ни великого хана, ни знаменитого Хакана. В чем же причины этой разницы? Может быть, лишь в степени красноречия придворных писцов, которые составляли эти надписи? Вовсе нет. Ведь великий хан и в особенности Хакан – это вовсе не художественные метафоры и не поэтические преувеличения, а вполне официальные титулы, которые веками использовали повелители Золотоордынской империи. Необычно здесь то, что в данном случае эти титулы присвоены не ордынскому, а крымскому правителю. Что же случилось в истории Крыма, если его хан за год повысился в чине до верховного Хакана? Обратим внимание на дату надписи – месяц Шевваль 907 года. Это соответствует апрелю-маю 1502. Известно, что в это время Мингли-Герай готовился к решающему сражению с последним ханом Орды шейх Ахмедом, который все еще считал себя хозяином Крыма. Битва произошла в июне 1502 года на берегах Днепра. Мингли-Герай победил шейха Ахмеда, а это означало, что он не только окончательно освободил Крым от ордынских притязаний, но и сам овладел ордынским престолом вместе со всеми прилагавшимися к нему титулами. Похоже, Мингли-Герай был настолько уверен в своей грядущей победе, что приказал высечь эти титулы в надписи на мавзолее еще за несколько недель до того, как выступил на Днепр и действительно овладел ими в бою. Вот какие грандиозные события в истории Крыма и всей Восточной Европы отразили витиеватые строчки салачикских надписей. В 1515 году в подземной камере этого мавзолея был похоронен и сам Мингли-Герай. Несомненно, хан рассчитывал, что здесь же, в предопределенный свыше час, будут положены и его сыновья. Однако сложилось иначе. Два его ближайших преемника, Мехмед и Саадет-Герай, были похоронены вдали от Крыма, и лишь младший сын, Сахиб-Герай, в 1550 году был положен в фамильную гробницу рядом с отцом. После него здесь больше никого не хоронили, а погребения всех последующих ханов устраивались уже в других местах – в Бахчисарайском дворце, в Эскиюрте и в разных городах Османской империи. До наших дней ханский мавзолей дошел в угрожающем состоянии. Поэтому в 2003 году здесь началась реставрация, что продолжалось несколько лет. Во время этой реставрации в 2007 году археологическая экспедиция Бахчисарайского заповедника во главе с Алие Ибрагимовой обнаружила подземный вход в погребальную камеру мавзолея. Войдя туда,
археологи увидели, что свод склепа вот-вот рухнет, и его требуется срочно отремонтировать. Но помимо того, они увидели и другое – ханские погребения, которые простояли нетронутыми 5000 лет. На мощенном полу склепа стояли ряды деревянных гробов. Снаружи гробы были обиты телячьей кожей и накрыты дорогими тканями, итальянским бархатом, турецкими шелками. В этих гробах и покоился прах первых правителей Крыма. Время и влага практически полностью уничтожили и гробы, и останки людей, и большая часть захоронений давно превратилась в пыль. Всего в склепе было обнаружено 18 захоронений, в том числе несколько женских и детских. Имена погребенных людей нигде обозначены не были, и потому полный список похороненных здесь членов ханской семьи навсегда останется загадкой истории. Признаюсь, что я тогда так и не вошел туда внутрь, в подземелье. Я далеко не суеверен, но я много писал и размышлял о правителях Крыма той эпохи, пытаясь постичь их мысли, понять их мечты, надежды и мотивы. Поэтому они для меня теперь не список абстрактных имен из книг по истории, а живые, яркие личности. И некое смущенное почтение перед ними пересилило ученое любопытство. Тем более, что ремонт свода не требовал моего личного присутствия внутри. Когда ремонт подземной камеры мавзолея был завершен, вход в склеп с ханскими останками был наглухо замурован в присутствии муфтия Крыма и с соблюдением полагающихся мусульманских обрядов. Для музея было отобрано несколько фрагментов кожаной и тканой обивки с ханских гробов. Сейчас эти редчайшие образцы можно видеть в музейных витринах внутри Зенджирли медресе. Будем надеяться, что этот ремонт оказался достаточно качественным, чтобы ханская гробница простояла невредимой еще как минимум 500 лет, и чтобы покой тех, кто лежит внутри нее, больше не был нарушен. Рассмотрев стены, орнаменты и надписи древнего Дюрбе, мы отправляемся на поиски последнего, пятого, самого загадочного памятника старой крымской столицы – ханского дворца Девлет-Сарай. Искать исчезнувший дворец – непростая задача, но мы попробуем взяться за нее в следующем выпуске «Прогулок по Крыму» с Алексеем Воронским.